Я Такшан, полный управляющий делами Совета Министров, пиде шаубда паянхи пысык кун баншын пиде хизепле. Между дизайн и бир первых отраслером бар, парне полуса буду бар. Паян Николай Григорьевич чтобы бурно, шум жней бир мемориальный доска ужастиермер. Уна инициатор зем Президиум Верховного Совета глави Владимир Ильич. Леонид Ильич Черкесов. Леонид Ильич Черкесов. Леонид Ильич Черкесов. Пушлыги Леонид Ильич Черкесов. Леонид Ильич Черкесов. Зубачи бери. Тогда министр здравоохранения Владимир Геннадьевич тоже видя булши шакастезе. Тогда был Союз ветеранов агропромышленного комплекса, члены ЗЕМ, Раиса Ильинична, Булшра, и ты члены ЗЕМ, где май выходящая хомана ужастезе. Николай Григорьевич член чухне пиде скромный был. Сейчас скромный ира телендере теперь пурдия. При мирачах колба булдараб. Он бекзем пиде нумай. Он чухне министр пришла члене, доктор медицинских наук полна. А пурна психквартирдан чах панели квартирда. Я понагала Николай Григорьевич, щира деп щиру сад квартиру уштарас пете пыз крах квартир занагиле дизе. Ике хуткаларым, шарны танламары, мат пурнап тер шинземдері, хуже пурнашы дері, еп ман пока пурна булат тері. Вара пір шинже совещание больше, деша совещание хышын, каларам кәрхайысман батны дерім. Я учусь управляющий делами члене, кәжеде лар дерім. Шир заявление дерім, квартир бергедеп. Шок дейді. Мана мен дела тет Прокопьев тет, ман пурвит квартир тет. Еп кала Прокопьев патнес мар еп каяк терім. Шир дерім, вот шавза ширдардым селомда, варай буна шав квартир бама байгельче, шав шуртрак, шав квартир батье баян, вот шагапы шав хомана. Ну, унчичен пите ну майдан бабулай. Только прозбав, вуну пинь операции туну чин, ничего için нау хадарсах варны. Шамба Николай Григорьевична юлдар земнумай. Вот паян хама пушничере плеп пиденумай чинзем келеші. Пиде уважать тунуна чинзем. Шамба нумай чин булать. Она, конечно, тогда азанмалы эссем де бур. Уна кайран варай бир шутап пар мен тогда тумална чтобы шинзем, шамбрксем манзан кайдыр. Вот паян первый этап пиршан бек пучу мемориальный доска ушни. Ну шинзем пан нумай, калачаган зе думай пучус. Бурде хлебе, бурде ырзы махпаун шинжен калачащий. Баян Чуваш халық үшін республикари медицина үшін нәзем жын тада шеспіл миши премиин лауреат жын жын биді паллы күн. Баян порынны бұлзасын Чуваш халықын мұқтавылы, сумлы, өвілі, медицина науки зен доктора, профессор, Россия ширавжизен перлеген пайдаже, Шубашкар хулин хизепле гражданина, шесть пельмешей яджиле премия лауреаджа, Канаш районен хизепле гражданина, Николай Григорьевич Григорьев, порно булзасын паян тоғырвуначу тулдарача. Нумай жул ибер карбарния пельна, нумай жул ибер
туслы порындымыр, пәрле әслерімір. Тәлін меллежін бұл хирург пегілзесін, бұл республикари, тада рашери, мажут пачи, оста хирург сенжен пәрі полна. Сывлыға сықлас эш министр бегілзесін, бұл бұнбилік шул әшлені шак әшірен, мен жүхлешені больница дуна, унчықне, бұл министр жүхне республикаран профилакторизм туна, ачабыча поликлиникизм туна. Общество әшені бегілзесін, бұл коллег, Рашей депутаты де болна, Чавашен депутаты де болна, пидах остарцы, пор ені беден. Ну, юлашки жылжынчы паллах был хайн падам войне, халне, вохотне, халаларыш, ширавжа шне, хельне. Кунын шарен эслетче, кунын шарен ширатче, шане кенеге хышын шане кенеге парнелече булагана. Асран гаймаст, Николай Григорьевич. Пурзамырда она үрабачеш аза илетпер, шуллахи шорохкун, эш седеле хушинжаларын жүхне кунын, чери тапма чарынны, таван ялнегаза, канаша үнче кайык яленче пудардымыр. Онда пурынаганзем, кайык яленче бурнаганзем, тада кюржери ялзенче бурнаганзем, Николай Григорьевичпа субылашма пида йышлан пыджеш, чары коридор турыш, шорох пулнине бахмазар, температура водорбили градус пулнине пахмазар, тубок неде, таваны зем, ялзенны зем, мазаржине, йотса утреч, ковал Николай Григорьевича, ендежи земде, чавашкалах еде, пида хизепленине кадардать. Ну, үрежин, кайзасын үреят юлать, Николай Григорьевича, хайгышан был үреят хварджен, она манжутпа, чавашкалыха никшанда манмаст. Чисто мухтав, Шагымбек тәлен загаймала пулдарулла тухтара, Ширавжина, патшалық по обществу деятельный Николай Григорьевич Григорьева, Шураца Юстерна, Чаваш Халыхне. Я Григорьев Вадим Николаевич, сын Григорьева Николая Григорьевича, заслуженного врача, профессора, академика и просто хорошего человека. Здесь мы живем с 81 года, каждый день отсюда он уходил на работу, помогать людям. Сегодня 21 декабря, ему исполнилось бы 90 лет. Каждый год в этот день мы собирались здесь у него большой дружной семьей, по возможности. Всегда было очень весело, всегда мы смеялись, шутили, всегда он был центром компании. К сожалению, сегодня мы соберемся уже без него. В этот день состоится открытие памятной доски на доме, где он жил. И очень бы хотелось, чтобы память о нем сохранилась надолго. Спасибо. Николай Григорьевич Григорьев, бір-біріне тақшында бұқты лепір. Ол министр мислері сылық, сыхлас енебе министерствена ерце bude май вот хуши. Вот. Еп она вол перен сетин мишень фонден лауреате был задуде. Еп хам сяк перен председатель фонда Шуми была перен фонда ерце будет Кургай Валерий Владимирович. Вот. Был сяк улашки утрапиди нумай кенегезем Сирзагвардия. Я всяк вот премски не была за духром был Сирзагдата сяк где-то дохромный семьсулда, октябрь пустам может где мискаура где будет событием будет это будет мне. Сегодня мне Менгана был называется Верховный Совет перед Россией депутаты был за. Вот Менгана все курманушки Менгана вот если она где вот была за духом, тем чего-то всякая не была на меня. Его на пиде хизеплеп,
Вол пиде пирень республикасын пиде нумай узагуне. Нумай вот хушись каларум всяк министерство министр был соследник неде. Вот пиде бы вот общественный политический сене хушиза республика вот на халах пиде хизаплеть. Был нешидягане пиде бы сюхату был пирень республика жан. Вот паян пойдемте куда сенбек хизапхами ужасные вот пойдем сегодня просто куда гильтем я бы уже пить саунап всяк если это мой зеркальное сидение повышенное сидение пить бы того самой каласкелеть. Елена Валентина Андреевна, в настоящее время пенсионерка, в течение 25 лет проработала главным врачом медсанчасти строителей. На должность главного врача меня назначал Николай Григорьевич Григорьев. Получилось так, что медсанчасть строителей осталась без главного врача. И было очень много кандидатур. Он меня приглашал к себе 4 раза. А я была молодой врач, сельский врач, которая недавно приехала в город. Я все отказывалась, потому что знала, что это очень сложная должность. Но последний раз он мне сказал: я вас назначаю, справитесь хорошо, не справитесь, заменим. И так получилось, что все эти годы мы с ним работали вместе, потому что это были сложные годы. Это были годы, когда строились больницы, улучшалась материально-техническая база, закупалось новое оборудование. И что еще было особенного в это время, становилось медицинское страхование. Это было новое для медиков, для нас, вообще не только для республики, но и для всей России. Но вот его заслуга в том, что он настоял, чтобы страховые организации представляла наша больничная касса. А желающих на это место было очень много, и в том числе и организации различные формы собственности. И мне было поручено, значит, медицинской ассоциацией работать. И вот все эти годы мы работали вместе. И что удивительно, получилось так, что и свою трудовую биографию я заканчивала вместе с Николаем Григорьевичем Григорьевым. Как раз, значит, когда меня провожали на пенсию, он вместе с Валерием Владимировичем Тугаем были на моих проводах, и он тогда сказал такие слова: на этом жизнь не останавливается, нужно заниматься активной общественной деятельностью. Я в вас верю, вы моя ученица, и я горжусь тем, что я являюсь его ученицей, а он мой учитель. Я всегда его почитаю как своего учителя. Тарашин Расвинчик. Сегодня день 90-летия со дня рождения Николая Григорьевича Григорьева. Мы вновь обращаемся к его светлой памяти. Думаю, что установление мемориальной доски является свидетельством огромного уважения к нему как к личности, как организатору, крупнейшему, талантливому врачу, ученому, хирургу. И в то же время это объединяющему в одной личности множество таких замечательных черт, которые были свойственны только ему. Установление доски является признанием его как и организатора, и ученого, педагога, профессора по подготовке, защитника конституционного строя страны. Трагические 93-е годы в октябре месяце. И крупному писателю, который воплотил в своих произведениях
лучшие черты гражданина Чувашии и воспел малую свою родину и всех своих близких родственников и очень талантливых организаторов сельскохозяйственного производства в том районе, где он родился, где он вырос. И в этих же произведениях он воплотил и множество выдающихся медиков, врачей, организаторов, прежде всего хирургов, ну и средний медицинский персонал, руководителей лечебных учреждений, органов здравоохранения на муниципальном уровне. Я думаю, что уже этим он сформировал себе память на многие годы вперед. То, что он создавал и боролся до последних дней своей жизни, это является такой замечательной базой для того, чтобы на этой базе воспитывать подрастающее поколение, не только нынешнее, но и многие последующие. Потому что он является примером, образцом патриота, достойного сына чувашского народа. И черты его характера, его мужественная борьба с тяжелым недугом последние годы, месяцы его жизни тоже вызывают глубокое уважение и желание ему подражать. Я думаю, что Николай Григорьевич воплотил в себе очень много хорошего. И поэтому память о нем заслуживает сохранения на многие века и, безусловно, будет являться основой для воспитания не только медицинских работников, но и многих других. С другой стороны, еще одно хочу подчеркнуть. Установление мемориальной доски Николая Григорьевича Григорьева, который трудился в конце 70-х, 80-х годов, является и признанием вклада руководства республики в развитие экономики и культуры в тот исторический период. Николай Григорьевич был членом правительства, он был членом обкома партии и был депутатом Верховного Совета, в последующем народным депутатом России. Я думаю, что тот период развития экономики и социальной сферы Чувашии, он тоже заслуживает глубоких исследований и объективной оценки. Именно как главный исполнительный орган в республике Совет Министров и областной комитет партии и главный законодательный орган Верховный Совет создавали условия для гармоничного развития всех сфер экономики и установления баланса возможностей и желаний, и давали такие инструменты, обогащали соответствующими инструментами структуры управления всех уровней, для того, чтобы можно было последовательно, поступательно развивать экономику и социальную сферу нашей республики. Интернеттен шынында құратып, аншақта сұхбатылды сіз етіп. Түннің адымдарында сұмарда бекеп бәкәлші. Құратта күмбар бек сұлғайды. Гинаем астын. Баянында бір Николай Григорьевич Григорьевын шуалны күнне деп алыпны бек кылать.
пойперин уйрушаганы от пагунтазынок ню жаппата шавы надо пирин астрахты даспулат. Мен же десесин был пир асра булмалы, бедин жаваш халыхын азын же булмалы, пите пызык тибишле шин. Хирург, кинжершинна, шаржершинна, кинжершинна дезгалазашында пите терспулат. Был Европатра пулышна, операциясым туна, ялсыны гайзаташиление, министр дашление, депутат пулна, шалхужрах ялна халхушинше пурна. Пойдем районцам дорог больница шорчесем, сыблых шорчесем ларца, шадери пызык, что начала халыхашень, шамбада Николая Григорьевича. Поэтому начала халыхална, хасратыда сайбы широп шанзадратор. Он зарбушнада тайбир, чуваш литературе были шугрны шинзем. Был кинегезем нумайкларни теплепер. Кинегезем баравнанынте. Чанмаданах был ширма пушларя медицины теми пиле. Ондан кушре Петр Николаевич Осипов, Дмитрий Вашлея пирин, Евдокимов ятла, Юктаруша, весеменде чуваш литературине шапла хызен чуня туртнибекине врачсем врачсем шинчин тепле ширсах варзавал пите пусик штуре дезе калашнева. Мунзер бушнета Николай Григорьевич чуня. Поэзии еннелле туртун сакар. Миже кинеге калармарын табыл поэзию ите бесемпеле. Шамрцен чуня тивиштереген лирикада өти өйдуземде Николай Григорьевич кинегизенче шавтери булагана илетмелде чуня туртмалла майземпеле усы курсе булхен кинегизенче шамбада Николай Григорьевич хамда Ман юлдаш семде, педимче ваш ширачисем, педимче ваш кулаганисем, она асрады дальше, ломниче пусть таяще. Что он синдирен? Чем наблюдать? Сегодня у нас большое событие. Мы собрались открыть мемориальную доску видному ученому, доктору, хирургу, профессору, почетному гражданину города Чебоксара Николаю Григорьевичу Григорьеву. Инициаторами установления мемориальной доски стали Госсовет Чувашской Республики, Министерство здравоохранения, лично министр Владимир Геннадьевич, а также Союз ветеранов агропромышленного комплекса, члены Союза, Яруслан Борисович и другие члены этого Союза. Право открыть занавес попросим сыну Николая Григорьевича Владимиру Николаевичу, заместителю министра здравоохранения Олесе Олеговне, а также заместителю председателя Совета министров Чувашской АСР, который в то время работал, Раисе Ильиничне Яруслановой. Прошу открыть занавес. Зацепило что-то. Зацепило, наверное. Зацепило. Рада всех приехать в командировке, поэтому прийти лично открыть не смог. Что хочу сказать я от себя. Сегодня мы с вами осуществили очень важное дело. Безусловно, открытие мемориальной доски поможет нам сохранить память о Николае Григорьевиче. Николай Григорьевич всю свою жизнь посвятил медицине и развитию здравоохранения. В течение 15 лет он работал министром здравоохранения республики. Более 55 лет работал врачом-хирургом, практиком. За эти годы, за годы возглавления министерства, у нас в районах и городах республики были введены в строй более 150 лечебных медицинских комплексов, диспансеров, поликлиник, родильных домов. Именно в его работе в министерстве у нас впервые в республике появился филиал МНТК «Микрохирургия глаза».
У нас организованы более 70 узкоспециализированных медицинских служб в республике. Также он являлся инициатором открытия при медфаке таких специальностей, как педиатрия и стоматология, раньше которых не было. Николай Григорьевич удостоен множества наград, заслуженных. И в завершении хочу сказать, что мемориальная доска открыта, она является не только символом признания Николаю Григорьевичу, а также она является мотивацией для молодых специалистов, его учеников, которые продолжают его дело, а также дает возможность всем нам вдохновиться его примером сочетания организатора здравоохранения и практика врача-хирурга, и стремиться к совершению, к достижению новых высот, как в медицинской науке, так и в медицинской практике. Вот это вот хотела вот от себя выразить, сказать. Спасибо. Спасибо. Слово Николаю Григорьевичу имеет депутат Государственного совета Владимир Викторович. Добрый день, уважаемые друзья. Позвольте мне сегодня, так сказать, во-первых, разрешите мне поприветствовать от имени председателя Государственного совета Чувашской республики Леонида Ильича Черкесова. Вы знаете, что Леонид Ильич у нас тоже доктор, ученик нашего Николая Григорьевича. Но если, наверное, говорить про Николая Григорьевича, надо говорить о многогранном человеке. И государственный деятель, и политик, и журналист, и учитель, и педагог. Ну и, конечно, за те 16 лет, будучи министром здравоохранения, действительно, наше здравоохранение Чувашской республики рывками шло вперед, развивалось, открывались, как Алиса Олеговна уже сказала, учреждения здравоохранения. Ну и, конечно, сегодня, работая в сельском здравоохранении, вы знаете, Владимир Владимирович Путин инициировал программу модернизации первичного звена здравоохранения в рамках национального проекта. А это у нас с вами уже шло в свое время, когда Николай Григорьевич отдельно выделял здравоохранение села, строились учреждения здравоохранения, районные больницы строились, врачебные амбулатории, участковые больницы, фельдшерско-акушерские пункты, врачебные амбулатории при предприятиях, организациях. Да, это все делалось для того, чтобы медицинская помощь была доступной. Ну и, конечно, Николай Григорьевич, как истинный патриот, как истинный доктор, который по зову церкви пришел, стал врачом, он продолжал оперировать, очень много людей он спас, да, будучи министром здравоохранения, он находил время, чтобы свои практические навыки совершенствовать, развивать, и тот боевой опыт, который был у него в области хирургии, он применял. А будучи депутатом Верховного Совета, он был действительно такое сложное время, я с ним часто общался, он рассказывал, особенно вот последнее, когда, вы помните, после развала Советского Союза, все, что вот эти вещи происходили, это было при нем, и он и там, будучи доктором, одел халат и оказывал помощь людям. То есть это говорит о том, что человек действительно большим сердцем, который хочет помочь людям, который хочет, чтобы страна и развивалась, люди были здоровы. Ну и как журналист, очень много книг было выпущено. Здесь, наверное, слава благодарности, надо сказать, нашим коллегам, журналистам тоже, что были вместе. И ведь историю помним когда помним, знаем, где можно что прочитать, помнить, да? Здорово, очень много книг, поэтому то, что сегодня открылась вот эта памятная доска, это данное уважение человека, человек эпохи. Это действительно человек эпохи. В то время, если взять, вот действительно была мощная команда правительства, которые созидали и творили. Ну и, конечно, здесь еще, наверное, надо добавить, воспитали достойных детей, с уважением, к которым мы все относимся. Будем помнить, таких людей надо помнить, чтить историю, передавать молодому поколению. Спасибо. Спасибо. Слово предоставляется Раисе Ильичне Руслановой, которая работала заместителем председателя Совета Министров, когда работал Николай Григорьевич. Пожалуйста. Дорогой Владимир Ильич, ваши близкие, родные, ваша семья, присутствующие здесь коллеги. Сегодня, в день 90-летия со дня рождения видного государственного ответственного деятеля, известного врача в республике Николая Григорьевича Григорьева, мы вновь и вновь обращаемся к его светлой памяти. Установление мемориальной доски является свидетельством признания общества его как талантливого организатора, как видного
государственного деятеля, наделенного большими полномочиями и высокой степенью ответственности. Установление мемориальной доски является признанием его как врача-хирурга, организатора здравоохранения и практикующего врача, признанием его как ученого-медика, внесшего и написавшего, как говорится, свои страницы в отечественной медицинской науке, как организатора подготовки врачей и средних медицинских работников высокого уровня. Он, будучи профессором, пропустил через свою душу множество разных судеб будущих врачей, которые сегодня успешно претворяют в жизнь его заветы. И, наконец, установление данной мемориальной доски является знаком глубокого уважения к Николаю Григорьевичу как активному защитнику конституционного строя страны в трагические дни октября 1993 года. Я бы хотела еще преклонить свою голову перед ним как человеком очень мужественным, борцом, который до последних дней продолжал трудиться, созидать и работать, и продолжал бороться со своим недугом, несмотря на все зигзагы его судьбы в этом направлении. Хочется отметить сегодня установление этой мемориальной доски мы должны воспринять как знак признания целенаправленной и очень умелой работы руководства республики по подбору и воспитанию кадров руководителей разных уровней. Именно в те годы в республике сформировались самые благоприятные условия для созидательной деятельности всех органов государственного и муниципального управления. Созидание для созидания, не для разрушения, созидание для создания самых благоприятных условий для жизни людей. Николай Григорьевич был членом высшего исполнительного органа нашей республики, Совета министров республики. Он входил в состав областного комитета партии. Он являлся депутатом Верховного Совета республики. И, конечно, активно работал под руководством высших органов управления нашей республики. В каждой профессии присутствует три главных компонента для того, чтобы эта профессия могла в полной мере реализовать свои возможности и приносить определенный эффект в любой сфере общественной, государственной и иной деятельности. Это, конечно, знание теории, это, конечно, умение, знание, владение навыками, технологиями, это в любой профессии, и, конечно, личные человеческие качества. Должен быть баланс всех этих трех составляющих в любой сфере человеческой деятельности. У Николая Григорьевича с этим было все в порядке. Он молодец, он умело сочетал свои лучшие человеческие качества, был очень доступен для всех, работал над собой. Он работал, все время изучал и был много с теорией, как профессор, как преподаватель высшего учебного заведения, и, конечно, и как практик, Тот пласт, который нам оставил Николай Григорьевич, является очень большой такой добротной базой
для воспитания молодого поколения нынешнего периода, ну, я думаю, что и всех последующих. Вот установление мемориальной доски – это желание нашего всего общества сохранить память о таком замечательном человеке, талантливом, достойным сыном чувашского народа. Светлая ему память. Спасибо, спасибо. Слово имеет главный врач госпиталя Владимир Федорович Осипов. Пожалуйста. Уважаемая Надежда Ильинична, уважаемый Вадим Николаевич, уважаемые друзья, коллеги. С Николаем Григорьевичем мы познакомились, когда я был студентом 4-го курса. Весь курс нас с удовольствием приходил на его лекции по общей хирургии. Я у него лично учился и сдавал ему личный экзамен. И с этих пор он для меня стал маркером, каким должен быть настоящий доктор, настоящий хирург, настоящий руководитель, настоящий организатор. Даже в те минуты, когда он был уже на пенсии, мы с ним встречались, я его никогда не видел, чтобы он сидел просто так. Я никогда не видел, чтобы он смотрел телевизор. Он всегда или читал, или писал. Он всегда старался помочь людям, советом, делом, консультацией. И несмотря на тяжелую болезнь, он продолжал работать, трудиться, развиваться, выпускать книги. Память о Николае Григорьевиче, она останется в наших сердцах всегда. И он является хорошим маркером и путеводной звездой для начинающих врачей, для молодых врачей и для всех медработников, которые трудятся на благо людей. Спасибо, спасибо. Слово имеет председатель общественного совета Министерства здравоохранения Валентина Андреевна Телина. Уважаемые коллеги, уважаемые родственники, друзья, которые здесь находятся. Уже было сказано, что Николай Григорьевич прекрасный организатор здравоохранения, блестящий хирург и видный общественный деятель российского масштаба. Но мне хочется сказать, какой он был с нами, с главными врачами. Я могу сказать, что в жизни Николая Григорьевича было сложное время, когда менялась вся структура здравоохранения и вводилось медицинское страхование. Это было очень ново не только для нашей республики, но и для всей России. И очень много коммерческих структур стали заявлять о себе на рынке медицинских услуг. И очень приятно, что он нашел тогда верное решение, и была создана страховая больничная касса, которая успешно работает и по сегодняшний день. В моей жизни он тоже сыграл очень видную роль. И я его буду помнить всю свою жизнь, потому что меня, сельского врача и сельской участковой больницы, совсем молодую, он назначил на должность главного врача медсанчастроителей, хотя я от этого очень отказывалась, но он нашел какие-то слова, хотя он был человек строгий, но вот он нашел такие слова, и я стала главным врачом медсанчастроителей. И уже все дальнейшие 25 лет мы работали вместе, он был строгим, но в то же время внимательным и всегда был готов помочь. Ну и, наверное, это судьба, что когда я уходила на пенсию и коллектив меня провожал, он снова появился в нашем коллективе и делал мне напутствие. Он тогда сказал: пенсия – это только больше деятельности, больше активной общественной деятельности. Надо дальше работать во благо республики. Вы, как моя ученица, должны заниматься активной общественной деятельностью. Я горжусь тем, что он меня назвал своей ученицей, и буду всю свою жизнь его почитать как моего учителя. Спасибо. Слово предоставляется Николаю Станиславовичу Николаеву,
главному врачу республиканской травматологической диспансера. Уважаемая Надежда Ильинична, уважаемые друзья, товарищи, родственники, для меня Николай Григорьевич это, конечно, пример гражданина с большой буквы, потому что это ярчайший представитель чувашского народа. И он всегда любил не только нашу родную республику, очень гордился, что он родом из Канашского района, очень часто рассказывал какие-то рассказы из своего детства, свое становление, и очень заботился, мне кажется, и о своих односельчанах. Вот, и всегда помогал, чем мог, потому что действительно у него было настолько широкое сердце, и он был настолько добрым человеком, таким открытым, что вот когда я вот находился рядом с ним, сидел рядом с ним, мне как-то становилось даже легче на душе. И я себя как-то чувствовал окрыленным, потому что у него была такая замечательная улыбка, вот, она была обаятельной, такой доброй. Я никогда не видел, чтобы он как-то хмурился, сердился, вот, или с кем-то там немножко, может быть, строго разговаривал. Ну, и вместе с тем он был очень активным человеком. Я помню, когда мы только-только начали работать, Николай Григорьевич сказал, надо обязательно написать книгу о центре. И вот тогда он взялся за этот труд, и буквально там за полгода появилась эта книга, когда центру исполнилось 5 лет. Вот, великолепный труд, и Николай Григорьевич он здесь каждый день продолжал работать, писать, и когда стал вопрос о том, чтобы выдвинуть его название заслуженного, вернее, почетного гражданина города Чебоксары, никто не сомневался, что действительно это самая достойная кандидатура, которая была в том году. И когда было рейтинговое голосование, то есть коллективы голосовали, люди голосовали, и когда мы обзванивали лечебные учреждения, все доктора, медсестры, все принимали участие в этом народном голосовании за то, чтобы Николай Григорьевич стал почетным гражданином города Чебоксары. Поэтому мы его помним, чтим, и действительно это один из величайших медиков нашей республики. Вечная память Николаю Григорьевичу. Спасибо. Слово имеет народный писатель нашей республики Валерий Тургай. Изябля Надежда Ильинична, Хакло Вадим Николаевич, дорогие друзья, уникальное явление не только для Чувашии, для всей многонациональной России. Это Николай Григорьевич Григорьев. С одной стороны, он был невероятно простым человеком, в хорошем смысле этого слова. И в то же время он был уникальным человеком, выдающимся человеком. Это вот одновременно, Пергарес. Я много не буду о нем говорить, я просто перед ним долгу. Дело в том, что он написал вот такую книгу о моем творчестве, о творческом пути моем. Я просто должен о нем уже сам написать, и напишем обязательно. Я просто от имени друзей Николая Григорьевича здесь и сейчас хочу выразить благодарность Петру Митрофановичу, вот этому молодому человеку, озорному, активному, доброму, щедрому, который очень много сделал, чтобы появилась мемориальная доска Ивантаева, Петра Васильевича, Ильи Павловича Прокопьева, и в данном случае тоже его огромная заслуга. Огромное спасибо министру здравоохранения Владимиру Геннадьевичу Степанову. Я хочу, чтобы присутствующие знали, все расходы по этой доске взяло на себе Министерство здравоохранения. И это правильно, и это очень хорошо. Спасибо Черкесову Леониду Ильичу, который не с нами сейчас, но я знаю, он душой с нами. Когда я в первый раз пошел к нему поговорить на тему, вот надо бы присвоить Николаю Григорьевичу звание почетный гражданин города Чебоксары, он удивился с одной стороны, с другой стороны он обрадовался и сказал, у меня, конечно, есть одна кандидатура, это Леонтьев Анатолий Афанасьевич, был уже, так сказать, согласованная кандидатура, но, говорит, Николай Григорьевич достоин, и еще как достоин, это мой учитель, и Леонид Ильич свое слово сдержал.
Николай Григорьевич очень был рад, когда стал членом Союза писателей России. С одной стороны, врач, медицинский работник и вдруг член Союза писателей России. Он был очень рад и счастлив, когда стал лауреатом международной премии имени Михаила Сеспеля. В следующем году мы отметим 125-летие со дня рождения Сеспеля, абсолютно гениального поэта, не только в масштабах Чувашии и России. Вот. И мы переиздадим сборник лауреата международной премии имени Михаила Сеспеля. Там обязательно будет статья о Николае Григорьевиче с его портретом. И я очень рад, что эта вот церемония сегодня происходит. Огромное спасибо Надежде Ильиничне. Я всегда говорил, Надежда Ильинична – это ангел-хранитель Николая Григорьевича. Я видел, когда Николаю Григорьевичу было очень больно, а он никогда не жаловался, он не показывал и в больнице, и дома. Он не показывал, что ему очень больно. А Надежда Ильинична всегда была рядом, как и сыновья, как и близкие родственники. Пида Кетра Николай Григорьевич юбилейния Тохровна Сулдулараса Пида Кетра, он так ждал этот день, он уже планировал, Владимир Николаевич и сегодня говорит, он уже, так сказать, расписывал, кого пригласить, как отметить. Но, не дождался, но дождался. Да ведь? И то, что столько людей, благодарных людей здесь сегодня, это тоже очень важно. Все записывается на видеокамеру, это останется. Это событие для истории, для внуков, для правнуков, для нас. Давдабуч. Спасибо. Чисто Мухтарзана. Слово предоставляется Александру Петровичу Самылкину, председателю Совета старейшин агропромышленного комплекса, которые тоже принимали участие в создании вот этой доски. Хизеплю Николай Григорьевич семьи, Хизеплю Досен. Добрый день, уважаемая семья Николая Григорьевича. Добрый день. Присутствующие, особенно я вижу, медицинские работники, это по-другому соратники Николая Григорьевича, которые работали рука об руку при нем. Но сегодня много было сказано в адрес Николая Григорьевича, как видного общественно-государственного деятеля, профессора, настоящего медицинского работника. Я могу только присоединяться, значит, по поводу обслуживания медицины говорили, а по поводу укрепления материально-технической базы в районах, я хочу вот на этих моментах немного остановиться. Мне приходилось работать, когда он был министром, в Карачатайском районе, руководить районом. У нас была начата больница, строительство, по типу НИМЕ раньше называлось. Финансирования не было. Вот я в молодом возрасте, мне 34 года было, когда у руля района был, пришел, говорит, я говорю, надо как-то решить, давай пойдем, Леонид Прокопьевич. В итоге вот за 18 месяцев полностью больница была достроена. Вот при строительстве больницы всегда возникают вопросы. Пол палаток по проекту было предусмотрено деревянный. Он говорит, Алексей Петрович, ну хорошо, пол постелим, через 2 года надо менять. Давай разделать такой мраморный пол. В итоге вот до сих пор уже в больнице, наверное, более 30 лет в хорошем состоянии. А вот когда комплектовать, тоже вот современные и рентген оборудование и так далее, и так далее. Сам лично занимался. Вот находил он время, вот месяц, наверное, 2 раза приезжать в район, и вместе мы проводили планерки. Кроме этого, вы помните, наверное, в сельских районах, значит, медицинские кабинеты открывались и в животноводских фермах, и в автотракторных парках, и так далее. Люди очень довольны были. Поэтому он в республике, во всех, наверное, районах и городе, тем более, пользовался очень заслуженным авторитетом. Авторитет у него был очень высок. И об этом говорит тот факт сегодня, вот сколько вот коллег собрались, вот если бы не пользовались уважением, наверное, такого факта не было. А вот то, что вот по открытию мемориальной доски, вот в действительности мы, наверное, и ветераны, и вот руководитель республики тоже вот нас поддерживает, мы инициируем, открываем вот мемориальные доски. Вот по поводу Петра Митрофановича говорили, сколько мы вот по нашей инициативе руководства республики
поддерживают, открывали в последние годы эти мемориальные доски. Это говорит о том, что вот мы историю не забываем, а вот говорят, если кто историю не забывает, тогда значит есть будущее. Это воспитание, особенно для медиков. А вот по поводу кадров, вот тут вот главные врачи выступали, в сельской местности всегда не хватало врачей. Вот он все-таки находил адреса и привлекали из других регионов, что приехали в район. У нас тоже 2-3 случая были вот из других, вот Нижегородской области, из других районов приехали рабочие, это врачи, работают до сих пор, конечно, представлением жилья. Светлая память Николая Григорьевича всегда для меня остается, и для всех, я думаю, он этого заслуживает. Мы его никогда не забудем. Спасибо, Александр Александрович. Слово представляется Вадиму Николаевичу, сыну Николая Григорьевича. Пожалуйста. Дорогие родные, знакомые, друзья, товарищи, разрешите выразить вам признательность, что вы пришли в этот день. Сегодня день рождения Николая Григорьевича. 21-го всегда мы собирались с семьей, большой семьей, тесной компанией. Всегда было весело, всегда он был в центре внимания, всегда шутки, всегда для всех он находил теплые слова. Действительно, вот за несколько часов до его ухода мы с ним сидели, вот обсуждали, как мы будем проводить этот его юбилей. 90 лет — это такая дата. Он хотел пригласить очень много народа, чтобы все пришли, родные, знакомые, его друзья, и разделили с ним эту радость вот этих вот 90 лет его длинной, долгой, очень хорошей жизни. Спасибо вам за внимание к нему, за то, что оказали память. Спасибо. Спасибо. Пожалуйста, желающие есть? Местные жители тут с этого дома. Просим возложить цветы.